Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Зі Світланою. Привіт усім, хто цього вечора налаштувався на Київ 98 вісімофам. Звісно, якщо ви переглядаєте нас на youtube каналі Київ 98 вісімафам, ви не забуваєте про те, що там є оті пальчики вгору, і ота кнопочка підписатися. Підписуйтеся, коментуйте, натискайте, що вам подобається, висловлюйте свої думки. Ну а також пропонуйте теми, якщо ви хочете, щоб я запросила до цієї студії Київ 98 вісімфам людину, яка вам все, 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 все про те, що вам треба, і розкаже. Звати мене. Світлана Василенко, я ось минулого тижня. ви знаєте, що разом зі своїми колегами Габріелою Масангою, Іриною Главацькою, Мартою Мольфар, ми ведемо п'ятниці проєкт 3 на 4 І ось Марта принесла мертвого щура, але цей щур був такий красивий. Такий схожий на справжнього, що я спочатку не повірила, що він створений просто руками, і я вирішила, що цю людину, яка створює подібні речі, треба запросити до цієї студії, тому що я також знаю, що останнім часом авторські прикраси, прикраси підібрані або створені для конкретної людини, набувають чималої популярності. Ми в усьому цінуємо індивідуальність. Тому сьогодні у мене у гостях Тетяна Чорна, дизайнер ті. Тіє самої прикраси Мальтеморфар. Я знаю, Тетяну, ще з тих часів, коли організовувався онлайн Сенка маркет До речі, як він поживає? Тетяна? Прекрасно розвивається, чувствує, розширяється і дуже популярен. Ну, тобто, виходить, що оцей онлайн і карантинні усі ці події вони тільки стали на руку. С получается, что і да, не только Сенкі, а вообще многим творческім людям, которые сейчас больше і легче показать свое творчество и познакомить большее количество людей с ним. Що для вас осьцей період карантны і що такого выдали Нагура вы за цей час? Ну, кстати, очень интересно, потому что, конечно, вначале был ступор. И ты не знал, стоит ли вообще что-то делать, кому-то это нужно. И я знаю, что многие с этим столкнулись, но после ступора просто так человек устроен, что он адаптируется. И вот в моем случае какие-то рефлексии они выходят через украшения. Захотелось поделиться каким-то позитивом и энергией. И у меня пошла коллекция в первую очередь, с молодыми росточками и цветочками и листиками. И появилась такая. огромная коллекция, как молодые листики каштанов, причем э, они были из, ну, отлиты из настоящих листиков, причем от сантиметра до пяти. И самое удивительное в том, что они оказались внезапно похожи на лист конопли. В карантинный период теж таки натяки. Ну вот такое вот как бы совпадение вот оказалось. До речі, я дуже багатьох своїх знайомих запитую. Ну коли бачу на них якісь такі цікаві прикраси. Запитую, ну де придбав він, каже, це мені індивідуально той, той дизайнер. Я зрозуміла, що все більше людей хочуть не те, що продається у магазинах, не те, що продається, десь там і його там багато різних розмірів і видів, і металу. Вони хочуть щось своє так? вы помечаете подібную да, индивидуальность? Я не И это очень вдохновляет. Действительно, пошел запрос на более оригинальные, индивидуальные интересные вещи, где идут и новые материалы, не только традиционные как серебро и золото, но и пластик, і войлок, и искусственные камни. И это здорово, потому что наконец-то то, к чему стремились многие дизайнеры и художники. Когда идея важнее самого материала, оно вот начинает, как бы, набирать обороты. и люди начинают покупать более интересные, дорогие и э... Сложные украшения, которые наполнены смыслом и которые хочется передавать следующему поколению. То есть, мы возвращаемся, наверное, вот к таким вещам, как какие-то семейные ценности, которые передаются. вот следующим. Семейные такие прекрасы. Да, и это удивительно, это здорово, потому что действительно этот период, вот карантина, он ну никто не знал, к чему все идет. Было много исследований. Ну и вот мы пришли к тому, что действительно масс маркеты все украшения сезонные или какие-то небольшие, они уже отходят. И Я надеюсь, так и останется, что мы вернемся к каким-то качественным дизайнерским интересным вещам. И это касается не только украшений. Я заметила, что это касается и одежды, и каких-то других аксессуаров. Это здорово. Я пам'ятаю радянський період, коли прикраси були уніфіковані, як то кажуть, і обов'язково вони мали бути з золота. Який зараз матеріал любите ви? І який зараз ну, можливо просять у вас ваші клієнти, яке каміння вибираєте? Ну о, в основному, звісно, це серебро. Потому что у него есть, кроме того, что это драк металл, множество интересных моментов оно не пачкается, не пачкает кожу, оно долговечно, оно блестит. Оно, ну, оно, конечно, бывает, что меняет, конечно, но оно привлекает, оно доступно. И в принципе, это недорогой материал. И я начала его совмещать с, с различными пластиками. Сейчас вот у меня есть коллекция, которая э, совмещает серебро и фотополимерную эмаль, когда эмаль меняет цвет в зависимости от освещения. Когда в помещении там молочно-белый цвет, а выходишь на улицу, в зависимости от того, какая там погода, она становится или розовым, или синим, заходишь в тень, она становится коричневым. Это фантастика, потому что людям действительно хочется какого-то чуда, какого-то позитива, сказки вот, фантастики. И мы с удовольствием вот, дизайнер это поддерживаем. Каиння популярный за Да популярно, хотя честно говоря я очень мало работаю с камнями. Ну, вот как-то это пока не моя тема, но оно, это вечные материалы, которые да, привлекают людей ну, наверное тоже разноцветные, к сожалению нет такого опыта не могу поделиться Бша прокраса вашач. А, uh, Ну, моя первая, самое первое украшение, это как-то получилось, что это было украшение в виде сохнущего белья. Я архитектор по образованию и много лет работала в архитектуре. И, видимо, это какой-то вот ответ. Пудильские дворы, качудайские. Ну, в моем случае это киевские. И действительно, сейчас очень редко можно увидеть сохнущее белье на веревках на во дворах. Такая ностальгия. Да, это как это как память, как винтаж, который уходит, но мы еще можем его немножечко застать. Это здорово. Это было вот белье сохнущее, которое вот сохло на каждом человеке. И дальше Это пошли канализационные люки, люди, жвачки, которые мы можем везде найти, там, под столом, під стулом, самых неожиданных. Это тобто, такая урбаністика. Да, урбаністика, вот, как-то ночные окна. Як створюються прикраси? Це спочатку малюнок, потім створюється під нього. Знаєте, каждый раз по-разному это зависит от вдохновения. Іноді просто стріляє в голову, іноді ты что-то винашиваєш, и стрілять, іноді рисуєш. Но, честно говоря, я більше моделирую, чем рисую. И вот мне легче работать с, с формами, и так оно возникает. Но чаще всего у меня это происходит как ответ на то, что меня окружает Вот, например, во время карантина пришла такая коллекция, как цветы и шипы. Это украшения стилизованные цветы в металле, и, и уже с, они были с колючками, и потом доминировали колючки. А почему колючки? Потому что это вот привлекает. Но держи на расстоянии. <сіх> держи эту дистанцию. И Мне кажется, в этом тоже что-то есть, потому что э, как-то мы, может быть, перед карантином слишком уже переступили все эти границы с природой между друг другом. И вот нужно вспомнить, что иногда нужно дать чуть-чуть вот, вот этой дистанции и не знаю. Так, вот, Якось простор, внутрішнього простора да, человеку, щоб он ну, міг насладитися, э, когда може общаться, находиться вот в какой-то ему среде зі своїми мислями і таким образом більше ценить окруження друзей и близьких. Є ті прикраси, які ви створили, але ніколи не продасте. А, да, очень много. Очень много у меня таких украшений. Наверное, с таких украшений начинаются у меня все коллекции. Это что-то абсолютно, мне кажется, непродажное, как арт-объект. И потом уже я делаю уже какую-то более адаптированную версию этой идеи для того, чтобы можно было ну, ее действительно продать, носить, воспринимать. И вот адаптация идет. Но все реагируют на какие-то большие вещи и потом покупают вот то, что предлагаешь уже более доступное понимание Римаю і восприятию, да, чоловіка. Зазвичай, ви знаєте, що з вашої колекції підійде людині? Индивидуально, да. да. Ну, и, если я знакомлюсь с человеком, узнаю о нем немножечко больше что ему нравится, вот, к чему он склонен, как он одевается, к чему он стремится. Я могу ему что-то подсказать. Иногда даже люди меня вдохновляют на какие-то украшения, потому что такая энергетика они начинают делиться чем-то обсуждать. Каждый человек видит в моих украшениях вот что-то свое. Я это очень ценю, потому что это вот следует продолжению, и иногда очень неожиданно. От, в последній украшенці приходила это вот, э, дохлый щур. Ну, я воспринимала это це як, вот, ну, ну, просто був очень тяжелий год. І это цього щура так и треба который... було повісити. Так, да, але очень красиво, это назвала щуропереможець, Это ага. Орден щуро Мне Мені это це красиво. До речі, чи приходять до вас з проханням, а підберіть мені прикраси? Эм... Рідко, але буває. В принципі, у мене більше така ситуація, коли люди приходять знайомитися з моїми украшеннями, уходят, і через время они это, ну, вони переварюють, адаптируют, приходять і вже говорят, От я созрел, я хочу вот то, що я у вас видел. Чи можна у вас замовити прикрасу? Ну от Приходить э, людина і каже, що я хочу ось так, так, а ви вже там. В залежності своїм дизайнерським розумом собі зробіть так, щоб це ще й те, що я придумав, відповідало тому, що я хочу, але ще щоб було красиво. Так, е, ну, да, є таке, діло. є. Скільки часу зазвичай займає от замовлення? Ну, від складності, от сложності, звісно, сложності. Е Самого украшения и вот как пойдет работа над дизайном этого украшения. Иногда бывает очень быстро это полторы-две недели иногда может быть и несколько месяцев. Как физично створюється прикраса? прекраса? В принципе, я работаю в нескольких разных техниках, и иногда их совмещаю. Есть вот самое популярное это вырезается из модельного воска. Сама модель она отливается и уже обрабатывается. Такие модели очень часто переходят в тиражные модели, когда я могу их повторять, но немножечко по-другому по покрывать чем-то или интерпретировать. Но, в принципе, это вот небольшой но тираж, либо индивидуальная. Когда делается это один раз, или просто невозможно снять форму с этого, с этого украшения. Также я работаю с гальванопластикой. Это когда на различные объекты, в том числе и биообъекты, методом электролиза, наносится ну, медь, которая уже может потом покрываться серебром, золотом или просто окисляться. Я очень люблю играться с различными патинами и окислами. И все время стремлюсь узнать вот какие-то новые подходы и технологии. Очень люблю цвет, и поэтому сейчас вот работаю тоже еще над нанокерами покрытием, которое позволяет... Это то, что змея колер? Нет, это тот, который. Это отдельно Это окремо керамика. Да, да, просто я я ищу цвет, и вот как как вот можно его получить, там это и нанокерамика, и окисление металлов различными химикатами, и эмали горячие и холодные. Вот мені очень нравится, потому что, ну не знаю, вот как то повышает настроение настроєння Есть Є така вот у меня потрібність. Є таке поняття чоловічі і жіночі прикраси. Так, да, безусловно, є. Що можна вибрати чоловікові? Якщо вирішили подарувати чоловікові прикрасу, на що звертати увагу? Вибір там не дуже великий, я так розумію, тому що ну, чоловіки не носять таку кількість прикрас, як можуть собі дозволити жінки. Согласна, і мужчини, що розділяються на ті, які мінімально носять прикраси, не носять, не носять їх вообще, і ті, які до експериментів і можуть доволі сміли украшення, чуть ли не жінські, на себе. одягнуть тобто, себя. Чаще всего, конечно, это броши от маленьких там значков или брошечек, которые передают там суть того, чем занимается мужчина или чем увлекается. И реже это уже идут более смелые украшения, такие как запонки, кольца, иногда серьги. Ну вот, наверное, ну, браслеты еще, да. Но вот в основном это броши и кольца. Є жінки, які як співала одна співачка радянська, я надіянуся лучше сразу. Чого не можна і як не можна між собою поєднувати прикраси? Є якісь правила? Ну, сейчас, да, такая тенденция, учитывая, что еще непонятно, сколько мы все будем вынуждены носить маски, что отходят и становятся актуальными украшения, такие как кольца, броши, колье, то есть подальше от лица, потому что маска, в моем случае, допустим, маска, очки, зимой еще шапка, это все сложно, то есть серьги чаще всего мешают, поэтому переходят на кольца, броши, колье, браслеты, и я заметила, что они укрупняются по масштабу, То есть они, есть уже запрос на более крупные украшения, более яркие. Видимо, чтобы отвлечь отмаски от маски, той темы, которая ну, в принципе, неприятна большинству из нас, и вот многие не готовы с этим смириться. и За счет украшений как бы происходит такая сублимация. А кольори або матеріали, які не можна між собою поєднувати. Ну, приміром, там пластиковий браслет і золоті сережки. Вот все в том, що такое время, що как раз вот, Наоборот, всі відкриті експериментом і немає таких матеріалів, які вот, ну, не прийнято між собою що... сейчас не носят гарнитуры. Это вот, наверное, остат... остаточное такое явление для более старшего поколения. Я думаю, нет. треба пояснити молодому поколению киян, что такое гарнитур. Это <laughs> когда сережки, колье, браслеты, перстень одного стиля, одного кольора, одного материала и камня. особенно это было ужасно. Сейчас это дико смотрится, когда это с крупными камнями одинакового цвета. Допустим, тоже лазурит какой-то или нефрит, или еще что-то, или ярко, или какие-то самоцветы. Это все всего этого много и везде, и оно такое прям. Костюмчик, <ріст> ну і ще можна сумочку і туфельки, і все да, це да, в колір да. і в стиль. Я нагадаю нашим слухачам на Київ 98 АФМ, це Київ Інтерактів. Ми сьогодні говоримо про прикраси. Тетяна Чорна, дизайнер прикрас, сьогодні у мене у гостях. І ви нас можете бачити на Київ 98Фом на нашій сторінці. У YouTube. до речі, якщо вам цікаво, що створює Тетяна, там я вам посилання скинула в описі цього відео. Можете побачити і власне дізнатися, і можливо щось з цього вам западе в душу, або ви дуже довго шукаєте ту людину, яка може створити прикрасу саме для вас. Ну от ласкаво, просимо туди. А між тим у мене є одна історія, колись мені років так на 16 батьки подарували каблучку. Звичайно, собі радянську золоту каблучку з феонітом, нічого такого дивного. Але я цю каблучку губила двічі, і двічі її знаходила. Перший раз я її загубила вночі на залізниці, серед каміння, серед оцього всього залізничного на Полтаві товарні, як казали тоді. Вдруге я загубила її в Одесі, прямо на морі. Я кидала камінці і полетіла та каблучка разом з тими камінцями. Я її знайшла через два дні, гуляючи берегом. Ось така містична історія постійно відбувалася з нею. Чи з вашими прикрасами відбувалися містичні історії, чи взагалі, можливо, у вашій майстерні відбувалася містика? Ну, скоріше не хтось кто украшення, які були підписані. Ім нравилось приходили заказувати щось вот, другое в тому ж стилі, тому що це цепляло. больше я не знаю <laughs> мистики, пожалуй, не вспомню. Но mm -hmm. разве что вот да, у меня была еще коллекция такая с частями тела. Вначале было тело. Это слепки с различных частей тела человека. Причем мне нравились тела такие, которые уже пожили. У них есть своя история, морщины или еще какие-то характерные шрамы, характерные такие черты. И моя подруга с которой я сняла большую часть этой коллекции. А uh, вот у неё не получалось никак поехать за границу. <laughs> Но её части тела уже побывали и в Италии, и в Париже, и приняли участие в спектаклях, и мне кажется, что вот где-то они исполняют мечты, э, те, которые она не смогла вот реализовать в своё время. Вот казалось, что знаходила мои прекрасы и розуміли, що це мої прекраси. Да. Що Написано на прикрасах Тетяни Чорної. Тетяна Чорна. Тобто там десь є гравіювання саме ім'я і прізвище. Да, да. Так що цієї весни як зійде сніг, а снігу у нас багато. Можливо, хтось з вас знайде прикрасу. Я так розумію, що найулюбленіша і найрідніша прикраса, ще не створена. Так. <реш> <реш> ну що ж, все попереду, дякую за розмову. Тетяна сьогодні. Чорна, дизайнер прекрас сьогодні була у Київ Інтерактів. Ви ж залишаєтеся на Київ 98. -фа». Мене звати Світлана Василенко. Ну, за оті пальчики вгору моя особлива дяка вам на Ютубі. Київ інтерактив зі Світланою Василенко.